Автовозрождение с полным снаряжением. Полагаю, здесь мы найдем нечто любопытное. Неважно. Возможно, они наблюдают за тобой. Никогда не сдавайся. Только так можно победить. Исключение, один из отрядов выиграл в этом раунде. Поднажмите с очками, у нас почти определился победитель. Наш мираж к отправлению готов. Да что ж такое? Вот когда Октейн так говорит, звучит круто. А когда я, как будто чей-то папаша. Скучаем буквально. Не мешало бы устроить здесь проверку. Остановку на этой станции. В буквальном смысле. Нужно мгновение, чтобы погорячиться. Я, конечно, говорю очевидные вещи, но у нас определился чемпион. Приветствую вас на моем зимнем экспрессе. Вы попали в сказку. Зимнюю. Не каждый способен жить на волоске от смерти. Доверьтесь чутью. Надо быстренько перебить их, чтобы успеть к ужину. Сегодня подают стейк. Эй, смотрите, это же чемпион! Сезон открыт. Вы его точно полюбите. Или нет? Дело ваше. Полетать? Может, пойдем туда? Чтобы набирать очки, ваш отряд должен быть единственным в бою. Я передумал. Да.
Бросаю дуговую звезду. Бросаю дуговую звезду. Небольшая техническая остановка. Кто знает, что мы подберем? Газом установлено. Или кого? Первая кровь. Как минимум один другой отряд находится в поиске. Заклятые враги, поезд тронулся! Легенда автовозрождается с полным снаряжением. Перейдем в эту область. Почти не осталось, и я начинаю нервничать. Наверное, это потому, что роботша не согласилась на мое предложение. Но и нет, надежда есть. Методом исключения, но исключительно... Исключительно... Короче, народ, один из отрядов выиграл в этом раунде, потому что они просто всех перебили. Кто-то почти набрал достаточно очков для победы. Внимание, дорогие мои, поезд тронулся! Жалкое зрелище. Там батут. Засек одного. Отправил дуговую звезду. В тебя целятся. Заряжаю.
остаюсь на стороже. Так, все на поезд, потому что мы тронулись. Вы же не хотите остаться на платформе? Да, чтобы не надо. Я себя поглотаю. Ваш отряд тут небезопасно. В поезде. Молодец! Ты теперь чемпион! Круто тебе сейчас, наверное! Победа одержана, хоть и со скрипом!